Нам остается только пришить голову к основной меховой детали пингвина. Это делается следующим образом. Середина передней части, вот она, соединяется с серединой передней части головы. Закрепляется временным соединительным, закрепляется временными булавками. Край головы затылочный, который мы не сшивали, соединяется с краем шеи пингвина, собственно, который мы тоже не сшивали. Ну и временными булавками. И соединяется временно булавками. Таким образом. И также со второй стороной. Соединяем края. И все остальное. Прошиваем.
Мы соединили основную часть, туловище и голову вместе. Пока мы не зашили полностью пингвина, ну и для того, чтобы начать его набивать, нет, так будет удобнее. Дальше мы будем помещать наш проволочный каркас в меховую часть пингвина. Мы подошли к этапу, на котором будем заполнять нашу меховую игрушку каркасом, который был подготовлен заранее. Для того, чтобы каркас поместить вовнутрь меховой шкурки игрушки, нам нужно сначала застраховать острые края проволоки, чтобы мы не зацепились за мех и нигде не прорвали никаких дырочек. Для этого мы берем опять же скотч бумажный и просто закрываем края проволоки вот таким образом. После того, как мы поместим каркас внутрь игрушки, мы скотч снимем. Он нам нужен только временно, поэтому берем и смело закрываем, соединяем вместе, закрываем проволочные кончики, чтобы ничего нигде, не дай бог, у нас не порвалось. А то придется потом заново все переделывать. Поэтому просто закрываем. Вот таким образом мы все закрыли скотчем. У нас все острые краюшки проволок закрыты. Мы ничего порвать не сможем. Теперь берем и помещаем наш каркас вовнутрь мехового комбинезончика. Сначала ножки. Вот одна ножка. Вот вторая ножка. Вот таким образом, ничего не боимся, просто помещаем вовнутрь. И теперь ручки. Одна ручка прошла, вот она, мы ее видим, она у нас находится в середине крылышка. И теперь вторая ручка. Ручки можно гнуть, они у нас проволочные, они у нас гнутся, и чтобы было легче их с ними работать, можно их гнуть и помещать вовнутрь комбинезончика, а потом просто разгибаем обратно, чтобы дальше с ней работать. Ну и, собственно, голова. Хоп! Все, наш пингвинчик внутри своего комбинезончика. Теперь он выглядит вот так, а не просто мумия, замотанная синтепоном. Но он у нас очень какой-то худенький, и шкурка у него висит. Нужно его наполнить синтепоном, чтобы он стал мягенький и округлый. Наполняем синтепоном. Поскольку синтепон у нас нарезанный лентами, то для того, чтобы наполнять, мы просто берем его и вот так вот разрываем на части. Получается он вот такой пушистый, мягкий и пушистый. И заполняем им нашего пингвинчика.
При желании вы можете использовать два вида синтепона. Один синтепон для того, чтобы делать обмотку каркаса, второй синтепон для того, чтобы набивать уже непосредственно комбинезончик, который мы собрали из меха. Но это на усмотрение каждого, потому что есть специальный синтепон, который используется для набивки подушек, игрушек и прочего. Он состоит из таких шариков мягких. Так что это смотрите уже по желанию сами, кому что нравится, тот то и использует. Я использую обыкновенный синтепон, у меня его много. Поэтому я решила не покупать дополнительный синтепон, а использовать тот, который есть. Когда он закончится, тогда можно будет купить другой дополнительный синтепон. Конечно, я советую вам использовать то, что есть. Если вы делаете игрушку для себя, то, допустим, и у вас нету синтепона или вам не хватило синтепона, то можно хоть даже из подушки его использовать. Там, не знаю, есть подушка лишняя. Взяли подушку, достали из нее синтепон и сделали пингвина. Так что выбор всегда остается за вами. Что вам больше нравится, то, конечно же, и используйте. Нравится синтепон кругленькими шариками, используйте его. Нравится синтепон вот таким образом плоский, как я делаю, разрывать его, и чтобы он становился мягче, используйте его. Нету никакого синтепона и не знаете, где его взять. Берите синтепон из подушки, не знаю, берите синтепон из старых курток, которые у вас там могут висеть где-нибудь, или может вам кто отдал. Берите его откуда угодно, потому что ничего в этом такого нету. Синтепон это просто синтепон. Конечно, хорошо, когда он новый, потому что когда он новый, он более эластичный и мягкий. Когда он старый и слежавшийся, то он, старый и слежавшийся. Набиваем хорошо пингвина, чтобы он был мягкий, пухленький и толстенький. Вот таким образом мы набили пингвина. Он у нас получился вот такой. Мягенький, толстенький, хорошенький пингвинчик. Теперь нам нужно зашить пингвину спинку. Для этого мы будем использовать способ потайного стежка. Если вы не знаете, как делать потайной стежок, то у вас есть памятка на стежки в дополнениях. Там все расписано и нарисовано, как делать потайной стежок. Так что вы можете ее посмотреть, и мы приступим зашивать пингвина потайным стежком. Я начинаю от головы и спускаюсь вниз к хвосту. Я считаю, так будет лучше, нежели чем начинать с хвоста и подниматься кверху к голове. В конце
Каждой строчке нужно делать закрепку, и если сделать ее не очень аккуратно, то на голове будет она видна сильнее, чем на хвосте. Поэтому лучше всегда начинать с головы и спускаться вниз и делать закрепку там. Там будет меньше заметна закрепка конца строчки. Не забывайте также, когда шьете потайной строчкой, подтягивать каждый шов. Он точно так же вытягивается у него нитки, как при шитье любой другой строчкой. Поэтому обязательно следите за тем, чтобы нитки были хорошо натянуты и зафиксированы. Иначе шов будет просто рыхлый и дряблый. И в противном случае он ничего не будет скреплять, и у вас будут дыры.
Мы зашили спинку пингвину. У нас получилось вот это. Хорошенький, пухленький пингвин. И нигде у него нету дырок на спине. Теперь будем зашивать крылья. Для этого нам нужно сначала зашить вот эти отверстия, где лапки. Чтобы их зашить, нам нужно снять временную изоляцию проволоки, которая была необходима, когда мы одевали шкурку на пингвина. Мы зашили спинку пингвина, теперь нам надо зашить крылья пингвина. Для начала мы будем зашивать вот эти вот отверстия, через которые проходят проволоки, к которым будут крепиться когти пингвина. Мы подгибаем немного вовнутрь мех, закрепляем это временно булавкой и прошиваем потайным стежком, точно так же, как прошивали на спинке пингвина. Для того, чтобы не было видно узелков на лицевой части, нужно стараться прятать нитки во внутреннюю часть. Когда прошиваете потайным стежком, прячьте узелок с внутренней части ткани. Зашивать крыло нужно так, чтобы внутренняя обмотка мягкая каркаса была спрятана в меховую часть пингвина, чтобы ничего не вытачивало наружу. И нитки надо пропускать между проволоками когтей пингвина. У нас получается такой пингвин в перчатках. Если вы не будете этого делать, то у вас просто будут в этом месте дырочки, через которые будет вылазить внутренняя набивка пингвина. Поэтому аккуратно, никуда не торопясь, прошиваем так, чтобы нитка проходила между проволоками. Если в какие-то моменты краешки меха вылезли, просто заправьте их вовнутрь и продолжайте прошивать потайным стежком. Я прошиваю эти места 2 раза.
прошили, зафиксировали нитку. Чтобы спрятать нитку, для этого нужно проколоть в месте, где сделали узелочек, и высунуть иголку в рандомном направлении на расстояние иголки. Потом натянуть нитку и отрезать. Теперь набиваем крыло пингвина. Для этого будем использовать синтепон. Набиваем крыло не очень плотно. Помещая синтепон сверху и снизу каркаса, распределяя его по всему крылу. Каркас крыла должен оказаться посередине синтепона. Набили крыло не очень плотно. И теперь зашиваем отверстие, через которое набивали крыло. Все так же потайным стежком. Все швы, которые мы делаем на лицевой стороне изделия, мы делаем с помощью потайного стежка. Просовываем нитку через внутреннюю часть, для того, чтобы узелок остался внутри изделия. И прошиваем.
закрепили нитку. И для того, чтобы спрятать нитку, просто проткните рядом с узелком ткань и вытащите нитку на расстоянии иглы в любом направлении. Натяните нитку и отрежьте под корешок. Тогда часть нитки, которая была внутри изделия, останется внутри изделия, и наружу она уже не вылезет и не будет портить внешний вид. Расправляем синтепон таким образом по крылу внутри, чтобы он равномерно лег. Вот. Одно крылышко у нас готово. Повторяем все то же самое на втором крылышке. Зашиваем сначала отверстие рядом с проволочками для когтей пингвина.
Зашили крылышко, набиваем синтепоном. И зашиваем основное отверстие в крыле. Зашили крылышко и расправляем синтепон внутри. Все, крылышки пингвина готовы. Теперь нам нужно заделать вот эти два отверстия рядом с лапами пингвина. Для этого мы берем нитку с иголкой. И прошиваем вот так вот прямо отверстие по кругу. Просто прямо собираем ткань по кругу на нитку.
Собрали. Теперь вот таким образом присбираем ткань вручную и затягиваем ниткой ткань. Помогайте затягиваться ткани вручную, либо берите нитку потолще или двойную, для того, чтобы она у вас не оборвалась. Затянули ткань, делаем несколько раз фиксирующий стежок назад иголкой на одном месте. Все, у нас ткань больше не расходится. Теперь по кругу прошиваем, зацепливая мех насквозь и тканевую обмотку каркаса. И довольно-таки частыми стежками прошиваем по кругу. Прикрепляя тем самым мех к ткани каркаса. Прошили, зафиксировали нитку и отрезали ее. Получится вот такая сборка, и нету никакого отверстия, и наша ножка аккуратно заделанная. И вытарчивает наружу только та часть, которая будет покрыта кожей для лапки. То же самое делаем со второй ножкой. Прошиваем ткань по кругу. На этом этапе важно следить за тем, чтобы расстояние обмотки каркаса выходило наружу на обоих лапках одинаково. Замериваете линейкой и просто следите, иначе у вашего пингвина будут не одинаковые лапки. У моего выходит обмотка на 5 сантиметров. Можно пометить на второй лапке, где будет находиться меховой край. Затянули и пришиваем
Затянули, делаем несколько стежков назад иголкой для фиксации нитки и пришиваем меховую часть к ткани каркаса. Вот что у нас в результате получится. Лапки зашиты, края лапок вытачивают на одинаковом уровне из меховой обшивки пингвина. Кончики каркаса у крыльев тоже вытачивают, к ним будут крепиться пластиковые коготки. На этом сборка меховой части пингвина закончена.